Autonomiczna Republika Góry Atos znajduje się na Półwyspie Halkidiki nad Morzem Egejskim. Niemal 400 km kwadratowych malowniczego, górzystego terenu, porośniętego śródziemnomorską roślinnością. Niesamowite miejsce, słuchajcie. Pierwszy raz znajduje się w tak przeszyconym, głęboką wiarą miejscu. Półwysep Afon z jego górą Atos, która wznosi się na wysokość 2033 metrów nad poziom morza. Znajdują się tutaj wyłącznie budowle sakralne, między innymi 20 monastyrów i kilkaset pustelni, a zamieszkuje je na stałe około 2000 mnichów. To ważny ośrodek kulturowy i religijny Kościoła Wschodniego. Mnisi pochodzą z wielu krajów, Grecji, Serbii, Rosji, Bułgarii, Niemiec. Zajmują się nie tylko modlitwami, ale także uprawą ogrodów, winorośli i drzew oliwnych. Zajmują się także pszczelarstwem. I właśnie z powodu pszczół znaleźliśmy się tutaj. Mamy misję postawienia tutajszej pasieki na nogi. Będziemy pracować ramię w ramię z ojcem Serafimem, na którego zaproszenie tutaj jesteśmy. Moje spojrzenie, sosnowe jak gdzieś. Aha, polka? Ty znasz taki. taki... Da, da, Birioza. зажигаем, и потом до да, это, этого то полдня работает. Будем делать трансфер с деревянных улей в пластмассовый. Самое важное, чтобы пчелы уже летали в этом месте, где они будет потом жить. Маленькая семья. Улей даем. Виж, на соседа. В этом месте даем новый, новый ул, да? Отец Серафин сказал, что он первый вот с такими улями на фоне. Эта традиция встретилась с 21 веком. Это хороший пчеловод, который это продал, что он думал, что пчелам надо, чтобы было тепло. В этом уле уже теплая стена. Не нужно этого. Ну, сделали мы. Трансфер 5-7. Но нам нужно сделать порядок. Ja odmawiam paradoks, a wy cześć, da? Czas na przerwę. Ojciec Serafim zaparzył właśnie czystek z poziomką. Mam okazję skosztować tutejszych specjałów. To osobiście przez niego wypieczony chleb słodowy i słynny miód kasztanowy. Zaczynam wam etapcie No Ja zaczynam. To ja praca. No to wy ja robotałem za. Po to żeby Mercedesa kupić, tak? Но пчелы, они для монахов дают такой пример дисциплины и такой организованности, трудолюбия. Все добродетели в одном. И ты сразу можешь все это видеть, учиться у пчелы. И много чего можно поучиться. Иногда приходишь просто к пчелам и смотришь, как вот они летают, как они вот между собой разговаривают, как они жизнь свою устраивают, как у них послушание. В Австрии... Потому что 20-30 лет назад тому у каждого хозяева пчелы, не? В этой иерархии я внизе, да? Mm. да? он так, так думает. Но здесь, как в каждой газете, написано, что пчелы такие важные, да? Mm. Я иду снова ввыс, да? Mm. А, а скажите мне, а в вашей иерархии то в, на фоне как, как вы стоите? Пчеловод — это много работы. Да. Поэтому не каждый, многие не хотят. Тут, как краник открыл, весь год мед льется. Ага, да, тут да. делать ничего не надо фактически. Да, Ты да. можешь вообще не смотреть за пчелами, они сами будут собирать. Только приходи и скачивай. Но люди многие, ну вот в Греции, например, тут не очень любят работать. А пыльцу вообще не собирают, потому что это надо каждый день приходить, ставить ловушки, проверять их. Только вот... Rzadko sobie biorą tej Półwysep Atos leży w strefie klimatu podzwrotnikowego śródziemnomorskiego. To długie, suche i gorące lato, ale też łagodna i wilgotna zima. Dzięki temu tutaj zawsze jest zielono. Jest koniec marca, tutaj kwitnie już tyle roślin. Ciekaw jestem, czy z tego również pszczoły mają pożytek. Skażcie mi, proszę, a to... Это, это цветы тоже для пчел хорошие? Да, да. Это вот сейчас начинают собирать, из них собирают как раз э, мед. Они через, вот буквально через две недели они превратятся в такие громадные желтые шары. Это все будет в желтых цветах и быстро очень отцветают, буквально за, за неделю. А вот дерево все в цвету. Отгадайте, что это за дерево? Вы его знаете очень хорошо? Знакомый запах, да? Это есть. Для этого нужно листочек немножко помять. А, лавр. Вот это весь лес верхний, это лавровый лес. Один лавр. И здесь огромный сбор пыльцы будет, если вот. А я думаю, что мед тоже. Мед может быть немножко. Да. В основном пыльца. Что это? Это как раз то, из чего мы пили травный чай. Это растение называется ладание по-гречески, а по-русски ладанник. Взяток пыльцы из него основной. Самый большой взяток – это вот с этого растения, потому что цвести он будет долго, почти больше месяца. И весь месяц собирают пыльцу просто вот килограммами. Прогнозование спадзи в моем районе – это очень важная вещь. Я зашокирован. Кропле этого меду на сосне с 20 марта. И тут просто спадзи целый год. Это невероятно. А серафим – это мед. Да, это вот тля живет на листиках и перерабатывает, если влага в воздухе, если влажно после дождя или роса по ночам, то начинается вот эта интенсивная разработка меда и это вот сахарная вата, она падает прям как снег с дерева и прям капает капли сиропа. И пчелы с радостью его собирают, очень быстро перерабатывают, получается такой мед. Он очень сладкий, в нем много сахара, он быстро схарится, буквально две недели он уже схарится. Сводки. правда сводки. И там... Вы же только каштан, да? Вот вся эта полоса без листьев деревьев. Это чистый каштановый лес, без, без вкраплений. Люди покупают этот каштан. Да, да, ты, каштан очень, он целебный мед и ага. очень вкусный. В нем нет сахара, и он для диабетиков подходит. Ага. Очень необычный мед. Первое дерево, которое тоже у меня есть. Yeah, yeah. Это у нас черешня, и весь кореес это огромные сады. Вишневые, черешневые, яблоневые. Сейчас, вот с начала марта, они начинают расцветать, и здесь огромный взяток меда. Здесь начнем работать еще пять семей. Potem będziemy toże transferować do tych żółtych uli. To by było tak w sjo wiewrostendachtyn. Okazało się w tej rodzinie, że jest to rodzina bezmateczna. Z innej rodziny dodaliśmy plaster czerwiu. Postaramy się uratować tę rodzinę dodając matkę. Matki znakujemy przyklejając opalitki na ich grzbietach. Konkretny kolor przyporządkowany jest do danego roku. System ten opiera się na pięciu kolorach. Jest czytelny i popularny na całym świecie. Do przyklejania opalitki używamy nietoksycznego kleju, na przykład szelaku. Cała procedura znakowania wymaga tyleż skupienia i delikatności co wprawy. Nie chcemy przecież matki uszkodzić, nie możemy też pozwolić jej odlecieć. Numer 100, żeby ona 100 kg mieda przyniosła. Robota z matkami najbardziej interesny mi pokazała się. To, że my tak mało robimy z matką, to dało takie... сложная квалифицированная работа требует опыта большого. Мы узнали, что вот можно весной просто так менять маток. И для нас это вообще было открытие. И такая ревизия весной очень самое важная, чтобы увидеть какая матка, какая семья и сколько меда, чтобы хватило до первых цветов, да? трипчело для спокойности, для для внутри тоже, а мед как, самый важный или нет для вас, для всех ну, на фоне? У нас нет, у нас как бы вот именно мы не работаем на результат, да. а мы наоборот просто работаем ради для души и мы мед его большую часть раздаем и меняем на там на вещи, на бензин, на фрукты, на овощи, он не является как бы вот, для нас средством проживания. Много лекарств мы делаем из пыльцы, из прополиса, из подмора всяких. Вот вы не делаете из подмора лекарства? Не, я не знаю. Это причем надо 96 процентный спирт. 96... И так много спирта, да, как да, пчел, да. да? Да, да, да. Можно понюхать? Да, да. И потом мы добавляем тоже мед и пыльцу туда, и получается такое лекарство. Одну ложку в, в, в день. Не, или не ложку, пол-ложки там, немножко. Понемножку. Ага, или в пищу добавляешь. Июль-август жара очень сильная, и да. ничего не дает. И пчелы голодают, им даже надо давать сахар. Июль-август это просто страшное место для них, потому что воды нету, ага. И нет вообще ничего еды. Если мед забрать у вот, за них весь, то могут даже погибнуть за... А потом вот у них с, с конца августа уже начинается новое цветение. Тут солнце уже не такое сильное. И все начинает уже тут и, да, всю зиму. Потом мы можем постоянно, когда начинает цветение меняться, мы переносим пасеку выше, выше, выше. Да? И, и в конце концов в июне уже на самый верх, где каштан. Я тоже так делаю. Сперва я в Низе, к да? а потом 1100 метров, да? Но то подовый мед там. A, a, a co tam zbierają? P padowy miód. Z czego on? Jela. I to taki bardzo typiczny miód dla, dla, dla mojej moje regionu e, w Austrii. No i może być z jednej siemi 50 kg. W dniu wczorajszym próbowaliśmy ratować rodzinę pszczelą przy pomocy matki rezerwowej. No niestety procedura się nie udała, ponieważ tam już okres bezmateczności był dosyć długi. Matka pogibła. Musimy połączyć dwie rodziny, mateczną z bezmateczną, przy pomocy takiego starego triku, tak zwanego na gazetę lub łączenia na papier. Z dwóch siemi, jak zrobić jedną? Dajemy papier przez tę na wierzch. Po trzech dniach można dać czerw do czerwia. Bardzo ważne, żeby kandyszka obrotowała się. Taki to, bywa w pasiece, że nie, nie wszystko pracuje 100%. No. Yeah. w prezencie na Afon urządzenie, które jest niezwykle istotne, jeżeli chodzi o ocenę jakości miodu, to jest refraktometr. Dobry miód to taki, w którym nie więcej jak 20% wody. Najważniejsze, żeby temperatura instrumentu była taka, taka sama jak miodu. Сколько? 16. <noise> to dobry miód. Мы благодарим Яцека за уроки. Было очень интересно. Узнали много нового и теперь будем применять это в нашей практике. Впервые мы видим такого пчеловода профессионального. Мы еще никогда такого не видели. Для нас это такое чудо небольшое.